Ну что, всем доброго вечера, мы идем на ужин. Вот наши дверки открываются. Заходим мы такие. Вот наша раздача. Вот наши мальчики. Добрый вечер. А что у нас сегодня на ужин? Ну давай. Арбуз, компот, салат с свеклой, салат капустный с Так. помидорами, свиные котлеты, курица, печень куриная, Так. капуста тушеная, макароны, картошка по-деревенски, голубцы, гречка, гуляш с говядиной. И Как соте. много всего. И соте. Спасибо вам огромное.